Всім привіт! В ефірі програма Життя у ритмі спорту. Сьогодні ми поговоримо про спортивні травми, механізми їх виникнення та як їх можна попередити. І про це нам розкаже персональний тренер Роман Баранов. Роман Баранов силовим спортом займається понад 20 років. Досягнення пауерліфтинг. Офіційно другий дорослий розряд, неофіційно майстер спорту. Бодібілдинг третє місце на чемпіонатах Національної асоціації бодібілдингу України в категорії пара в 2002-2003 роках. Фіналісти чемпіонату світу Всесвітньої Федерації фітнесу. Бронзові призери чемпіонату Європи Всесвітньої Федерації фітнесу. Доброго дня, Роман. Вот же первое запитание. Что такое травма, какие виды их существуют? Травма это повреждение целостности тканей, то есть структурных единиц, и срыв адаптации некоторых физиологических процессов, с вытекающими из этого последствия. Травмы бывают острые, ну, проще говоря, которые случились в данный момент, непосредственно сейчас, и хронические, которые э, имеют, э, скажем так, временную характеристику и, скажем так, возникают не сразу, а может через 5-10 через лет. Які причини виникнення травм та чи можна їх попередити? Зачастую причинами э, травм э, бывает э, чаще всего даже неадекватна оцінка своїх можливостей, особливо у подростков, які стремляться до более высоким достижениям сейчас і сразу. і ну, ще впливають і зовнішні фактори, наприклад, обувь. должна быть соответствующая. То есть, проще говоря, например, в пляжной обуви необходимо находиться на пляже, а спортом заниматься спортивной обувью, допустим. Потом покрытие. Должно быть правильное покрытие, которое используется в тренажерных залах или же ну, в другие в других спортивных залах. Оборудование должно быть исправным. Правильное движение, то есть понимание того, что человек, спортсмен, выполняет в данный момент. Ну и соответственно частота и інтенсивність тренировок, то есть дозирование нагрузок и циклирование тренировочных программ для того, чтобы вовремя восстанавливаться і давати возможность восстановиться как структурным, так и енергетичним матеріалом. Роман, а як потрібно надавати першу допомогу в спортзалі, коли спортсмен травмувався? По теории вероятности не исключено, что травма возникает иногда и во время э, спортивных нагрузок ну не только при спортивных нагрузках, бывают и при бытовых нагрузках, при хозяйственных, при рабочих нагрузках. И э, важно оказать первую помощь э, пострадавшему. Э, ну, допустим, обморок. Обмороки бывают по нескольким причинам. Первое, это может быть гипогликемия, то есть когда падает уровень сахара в крови, э, другими словами, человек до тренировки не ел больше 4 или даже 5 часов. Соответственно, уровень сахара понижается, и во время физической нагрузки, когда идет сокращение мышечной ткани, может наступить падение уровня сахара в крови. Второе, может быть, это ортостатический коллаз. Может по двум причинам быть. Это нарушение кардиогенные, то есть циркуляции крови. И второе, это по нервной системе, то есть сбои в симпатической, парасимпатической нервной системе. Как она наблюдается? У человека появляется ну, слабость, дурноца, головокружение, потеря сознания. Поверхностное дыхание, бледность кожных покровов, что необходимо сделать? Необходимо э, аккуратно э, человека подхватить, э, плавно положить на пол, при этом э, но, э, ноги нижней конечности поднять э, выше уровня тела. Соответственно, если э, это падение уровня сахара в крови, то необходимо дать горячее питье с сахаром. Э, если же это ортостатический коллапс, то есть резкий отток крови от головного мозга, э, то давать воду пить мелкими глотками, э, холодную воду. И э, После того, как человек придет в себя, плавно его уже перевести в вертикальное положение. Если же человек не приходит в себя, его необходимо развернуть на бок и создать проходимость дыхательных путей, ну, соответственно, вызвать скорой помощь. Ни в коем случае нельзя делать резко поднимать человека вертикально, давать нюхать на шатырный спирт или же пощечины. Травмы, например, связаны с ушибами мягких ткани, с растяжением мышц или же сухожилий. Есть такое короткое правило, называется ПЛДП, то есть сокращенная аббревиатура. Создать необходимо покой человеку, лед приложить на поврежденное место. Внешними факторами определяется тем, что создается отечность и изменение цвета покровы кожи, ограничивается движение, то есть снижается функциональность. Ну, соответственно, болевые ощущения в данном месте. Приложить лед, сделать давление, то есть фиксацию, и если это конечность, то поднять ее вверх для оттока венозной крови. Ну, соответственно, обратиться к врачу или вызвать скорую помощь. Кровотечение. Значит, ну, если кровотечение небольшое, то, соответственно, есть опасность заражения инфекциями. Здесь необходимо обработать рану на перекиси водорода, приложить антисептическую повязку. Если же крови достаточно много теряется, соответственно, необходимо наложить давящую повязку, ну и тоже обработать рану. Если же возникает повреждение артериальной части, то, соответственно, возникает фонтан. Не допускать ни в коем случае паники. Наложить жгут выше раны, обязательно на ткань, на одежду время наложения жгута необходимо написать. Значит, зимой можно накладывать на 1 час, летом на 2 часа, потом можно ослабить на 15 минут и 5-10 минут, вернее, и потом наложить опять выше того места, где было наложено. Конечно же, срочно вызвать скорую помощь. Например, если же кровотечение из носа, то ни в коем случае нельзя голову запрокидывать назад, так как это может вызвать рвоту. Необходимо поддерживать голову слегка руками, встать над умывальником или же прикладывать тампоны ватные или марлевые. Если же тампонов нет, то прижать крылья носа к перегородке. Если же через полчаса кровотечение не остановилось, необходимо вызвать врача. При внутреннем кровотечении значит, создается боль живота. В животе твердый доскообразный живот. Появляется бледность и слабость. Сначала пульс занижается, потом резко может повышаться. Нарастающая жажда. Здесь, ну, конечно же, необходимо вызвать скорую помощь, холод приложить на живот, ни в коем случае человеку не давать пить, и ну, никаких лекарств необходимо, да, нельзя давать. Если же случился сердечный приступ, часто это ну, ощущениями выражается так, что у пострадавшего сильно боль в груди, стеснение, сжение, сжатие, значит... Создается некая, ну, отдает в конечности и даже может в нижнюю челюсть, ощущение нехватки кислорода, тошнота, значит, встает бледной или серой, и на ощупь липкая. Что при этом делать? Необходимо убрать любую физическую нагрузку, если же она присутствует, помочь пострадавшему принять расслабленное положение, расстегнуть тугие элементы одежды. Если есть лекарство, которое назначено врачом, то помочь употребить это лекарство. Если же нет, необходимо вызвать врача, скорую помощь, оставаться с пострадавшим до приезда врача и ни в коем случае не давать таких препаратов, как корвалол или валидол. При тепловом ударе создается головная боль, головокружение, может случиться потеря сознания жар, жажда, значит, человека необходимо уложить в прохладное место под голову подушку или мягкую ткань, обвернуть в влажное полотенце, при этом давать пить холодную воду, часто небольшими глотками, можно обмахивать человека. Ну и, соответственно, если человек теряет сознание, положить его на бок для того, чтобы обеспечить прохождение воздуха. При эпилепсии случается потеря сознания. Человек падает на пол. Значит, у него сопровождаются рывками, дрожанием тела, выделением слюны в виде пена через очень сильно сжатые зубы и может даже быть непроизвольное мочеиспускание. Сдерживать человека такого нельзя, надо освободить ему вокруг пространство и ждать, пока закончится приступ. Когда закончится приступ, необходимо перевернуть на бок для того, чтобы создать прохождение воздуха. И часто после приступа человек бывает засыпает. Если через 10 минут он не придет в себя, соответственно, надо вызвать скорую помощь. А также надо вызвать скорую помощь, если это случилось у человека впервые или же приступ повторяется. При электротравмах ни в коем случае нельзя... А, не снимайте сейчас. Если уже случилась электротравма, ни в коем случае к человеку нельзя дотрагиваться. Необходимо данный прибор отключить от электросети, человека плавно положить на пол, желательно на бок, для того, чтобы опять же, создать проходимость дыхательных путей, и положить холодный компресс. Если же у человека нет жизненно важной функции, возможно придется делать сердечно-легочную реанимацию. Если возникают переломы или вывихи, соответственно, они сопровождаются сильной болью, значит, отек в месте травмы, изменение кожных покровов, ограничение движения и нарушение функциональности. Соответственно, необходимо создать удобное положение для человека и создать иммобилизацию, то есть зафиксировать сустав до и после перелома, создать подручными средствами шину, то есть это может быть доска, может быть пенка, картон или создать подобие коробки, вокруг которой набить э, материей тряпкой э, для того чтобы э, зафиксировать э, поломную часть ни в коем случае э, не перемещать то есть держать в том положении в котором ну скажем э, так более-менее удобно держать э, может быть большая потеря крови э, конечно же необходимо вызвать э, скорую помощь э, обратиться к врачу для, для уменьшения боли необходимо приложить холод холод э, Лучше прикладывать первых 6 часов от травмы. Ни в коем случае холод не ложить на голое тело, а необходимо подложить материю или же на э, одежду. Ну и при повреждении позвоночника э, человека необходимо уложить на живот или же на спину и вызвать врача. Ни в коем случае не переворачивать его и не помогать ему двигаться. Желаю никому не травмироваться, повышать свое самообразование, ну и подходить э, к занятиям физическими нагрузками ответственно и серьезно. А на сьогодні це все, шановні телеглядачі. Побачимо за тиждень і поговоримо про життя у ритмі спорту.